Здравствуй, великий волшебник! Я нашел тебя, а значит, мое исцеление близко. Привет, дядя Деда. Я узнал тебя в лосе, как ты узнал меня в грибе. Запомни, меняя дозировку, ты меняешь эффект и силу воздействия. Это важно. Вроде волшебники, а в глупости про целебную силу мухомора верите. Магические и научные доводы на нашей стороне, друг. Но, увы, он их не в состоянии принять. В жизни такое часто бывает, когда разговариваешь с оленем.